провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И балкон на гвозде, шарф в рукаве, перчатки в карманах, шепчет подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «верь». И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не уснуть, и опять сквозь грохот колес мне наслышится